Живу я в Маслово пристани очень давно. Родилась я, правда, в городе Шебекино, но потом переехала в Маслово пристань практически сразу малолетним ребенком. Я село очень люблю, я не хочу жить в городе. В селе мне хорошо, мне спокойно. Здесь у нас никогда ничего не гудит, не шумит. Все люди радостные, счастливые, довольные. Все друг друга знают. Знаете, мы, наверное, любим друг друга, поэтому так относимся ко всем окружающим. Так как я здесь работаю в нашем детском саду, мы стараемся, чтобы наши дети точно так же старались любить наше село, увидеть его красоту, его примечательность. Когда я гуляю, у меня сейчас появилась собака, я с ней гуляю постоянно по пристани. И очень много интересных вещей видно, сколько людей вкладывают добра и счастья в наш поселок, сколько стараются сделать красивого, доброго, светлого. Поэтому как бы все, что у нас здесь есть, все я люблю.